Это легендарная Toyota Camry, которая без капитального ремонта может проехать сотни тысяч и даже миллионы километров. А это премиальный Mercedes S-Class, дизельный двигатель которого при должном обслуживании легко проходит сотни тысяч. В этом видео я расскажу вам о самых надежных автомобилях в современном рынке. Приятного просмотра! В самом начале ролика важно сделать небольшое уточнение, кто и как составляет рейтинги надежности автомобилей. Дело все в том, что в разных странах существуют свои списки. Например, в страны Европы не поставляется Toyota Camry. Из-за этого автомобиль просто не появляется в рейтингах. Взять, к примеру, Ассоциацию технического надзора, которая работает в Германии. Это организация, которая делает техосмотры для авто. Их исследование надежности считается одними из самых объективных. Дело тут в том, что в ассоциации берут отчеты технических инспекторов, которые, к слову, считаются полностью неподкупными. Естественно, техосмотр должно ежегодно проходить невообразимое число машин. В среднем это число составляет несколько десятков миллионов аппаратов. Организация делает свои отчеты о надежности автомобилей в 5 разных возрастных категориях: 2-3 года, 4-5, 6-7, 8-9 и 10-11 лет. В каждой из этих категорий составляется рейтинг самых крепких авто, который попадает где-то сотня моделей. Ассоциация рассчитывает процесс неисправных машин, при этом учитывая их пробег. В статистику включают модели, которые встречались на осмотре не менее 500 раз. В итоге, рейтинг, который составляет организация, оказывается самым объективным для Европы. Но не только Ассоциация технического надзора составляет топы надежных авто. В Германии половина авто проверяется ассоциацией, а вторая половина – ДЭКРА. Рейтинги этих организаций, по идее, должны совпадать, но на деле ДЭКРА не составляет топы автомобилей среди разных возрастных категорий. Они называют 10 самых надежных машин года среди 9 классов. Может показаться, что подобный рейтинг хуже, чем у ассоциации, но на самом деле это не так. У ДЭКРА есть два главных преимущества. Организация осматривает где-то в 1,5 раза больше автомобилей, что дает более широкую выборку и более достоверную информацию. И также ДЭКРА дает краткое заключение по каждой модели. Они указывают, где и какой автомобиль имеет слабое место с точки зрения надежности, а также какие агрегаты и узлы выходят из строя чаще всего. А вот в Англии немного другой подход. Организация Warranty Direct берет информацию для своих рейтингов от страховых компаний. В базе данных, которую они используют, находится более 50 тысяч полисов. По ним организация проводит детальный анализ, какие страховые выплаты были произведены. В рейтинге Warranty Direct рассчитывается индекс надежности каждой модели автомобильных брендов. Есть и еще более интересная идея в этом топе. В нем указана средняя стоимость ремонта. Ну и самое главное, рейтинг обновляется регулярно, так что в любой момент времени можно получить вполне достоверную информацию о 100 лучших моделей авто за последние 12 месяцев. Стоит также отметить систему оценивания авто у американцев. Дело в том, что они считаются наименее достоверными. Все дело в том, что информацию для их составления берут из результатов анкетирования владельцев автомобилей. Стоит ли говорить, что при таком подходе имеет место быть коррупции и подкупу отчетов? Но все равно пользоваться этими рейтингами нужно, так как чем больше источников информации, тем легче будет выбрать самое надежное авто. Ну что, мы с вами разобрали, как и где можно найти информацию про автомобили, так что пора переходить к списку, который я подготовил специально для вас. Японцы делают вещи, а немцы — автомобили. Типичная фраза в споре среди фанатов разных автопроизводителей. Однако то, что японские машины очень надежные, неоспоримый факт. Наверное, все дело в том, что эти автомобили максимально просто устроены. В них мало электроники, которая часто выходит из строя. Двигатели этих машин простые и не нагруженные, а трансмиссия имеет огромный запас прочности. Правда, владельцы этих авто зачастую жертвуют комфортом поездок и расходом топлива. Прогрессивные двигатели немецких машин требуют куда меньше бензина, да и различных удобств внутри салона намного больше. Собственно, из-за этого и рождаются все споры о том, какой же автомобиль круче. Но не будем отходить от темы. Прямо сейчас я расскажу вам про самые надежные японские автомобили. Погнали! По данным разных рейтингов самых надежных авто, везде, где участвует Toyota Camry, первое место можно даже не смотреть. Ведь именно эта машина всегда оказывается на вершине.
У этой модели существует достаточно много поколений и рестайлингов, но я расскажу именно о тех, которые можно купить новыми или уже бывшими в использовании, и которые до сих пор не требуют серьезного обслуживания. Самая старая Camry, которую можно найти в хорошем состоянии, будет 5-го поколения. Эти машины выпускались с 2001 по 2004 год. Вы только представьте, машинам этих годов выпуска может быть уже далеко за 20 лет, а они до сих пор исправно служат своим владельцам. Основные агрегаты этих тачек настолько надежные, что при самом обычном обслуживании они почти не потеряли своих качеств. Некоторые экземпляры смогли преодолеть отметки в миллионы километров без серьезного вмешательства. Правда, у столь древних машин могут часто встречаться проблемы с кузовом. Всем автолюбителям известно, что японцы не славятся прочностью лакокрасочного покрытия. Так что, если при покупке не была произведена антикоррозийная обработка машины, то ее силовые конструкции могли просто сгнить. А при плохом обслуживании агрегатов, даже при всей надежности, за 20 лет они все равно могли выйти из строя. Когда машина только вышла, на рынке она стоила где-то $30 тысяч. Более-менее живые экземпляры сейчас можно приобрести за $10-12 тысяч. И это спустя 20 лет. Более новые поколения не привносили серьезных изменений в агрегаты автомобиля, поэтому они продолжали оставаться такими же надежными. Машины 6-го поколения на старте стоили уже около $47 тысяч. Сейчас такие авто на вторичном рынке стоят в среднем 15-20 тысяч. За 7-е поколение на выходе просили в среднем 50-60 тысяч, а в наше время ее можно купить за 20-30 тысяч в зависимости от состояния. Удивительно и то, что самые новые поколения стоят все те же 50-60 тысяч долларов. Правда, купить их дешевле за счет вторичного рынка уже не получится, ведь это самые новые машины, которые еще не были в эксплуатации. Стоит также отметить, что об их надежности известно мало, но я не думаю, что она будет серьезно отличаться от тачек предыдущего поколения. Автомобили Suzuki также известны своей особой надежностью. Правда, в отличие от Toyota Camry, эти машины намного проще и предназначены для менее обеспеченного населения. Эти тачки настолько топорные и простые в своем устройстве, а также дешевы в обслуживании, что заслужили огромную популярность во всем мире. Взять, к примеру, уже легендарную Suzuki Swift. Маленький хэтчбэк со слабым движком, внутри которого самые простые материалы и только необходимые примочки. Но знали ли вы, что машины 3-го поколения могут быть возрастом уже по 20 лет? Такие экземпляры на вторичном рынке можно купить всего за 3-5 тысяч долларов. Они будут в самых простых комплектациях, не в самом лучшем состоянии, но, что самое удивительное, на уверенном ходу. Эти машины, имеющие просто колоссальные пробеги, могут проехать еще столько же без особого вмешательства. Все, что требует эта тачка, чтобы в нее заливали автомобильное масло вместо подсолнечного и бензин вместо экскрементов животных. И все, эта машина будет ездить. Наверное, из-за этого Suzuki и завоевали огромную популярность. К слову, новые тачки стоят не так уж и много. Из автосалона Swift можно забрать в среднем за 15-20 тысяч баксов. И что самое главное, за эти деньги она будет служить верой и правдой десятилетиями. Но у Suzuki есть и другие надежные модели, например, знаменитый Jimny. Это маленький внедорожник, который просто поражает своей проходимостью и надежностью. Все еще можно найти живое 20-летнее авто на вторичном рынке, а новые модели пользуются просто огромным спросом. Все дело в дизайне последнего Jimny. Он очень сильно напоминает знаменитый Гелендваген от Мерседеса. Агрегаты этой тачки такие же надежные, как и у других Suzuki. Правда, вот стоимость нового Jimny высокая из-за спроса. За самую бюджетную комплектацию придется отдать около 20 тысяч долларов, в то время как за старшие модели около 30. Ну и нельзя не упомянуть еще одну тачку от этого производителя — Suzuki SX4. По сути, тот же Swift, только немного больше. Надежность все такая же огромная. За новую тачку в свое время просили около 20-30 тысяч долларов, а на вторичном рынке можно найти достойные экземпляры в районе 10 тысяч. А какие еще есть крайне надежные японские бизнес-седаны? Конечно же, Honda Accord. Правда, эта тачка не такая популярная, как Camry, но все равно имеет огромную фан-базу. Новая такая машина стоит в районе 40-50 тысяч баксов, а древние 15-20-летние живые экземпляры на вторичке оцениваются в среднем в десятку. Еще один представитель японского бренда — это Honda Jazz. Маленький и простенький хэтчбэк с простыми агрегатами. Кушает бензина мало, обслуживания почти не требует, а двигатель с коробкой и вовсе неубиваемый.
Сотни тысяч километров для джаза не проблема. Не удивлюсь, если есть экземпляры-миллионники, в которые почти не залезали автослесаря. Купить новую можно за 20-30 тысяч долларов, а на вторичке есть экземпляры всего за 2-3 тысячи. Правда, не думаю, что конкретно эти машины будут живыми. Лучше переплатить и взять чутка дороже, зато в хорошем состоянии. Вообще, Honda отлично подойдет молодым ребятам. Машины этого бренда не только надежные, но и имеют очень агрессивный и привлекательный дизайн. Так что, если вы выбираете себе или вашему подрастающему сыну машину, стоит обратить внимание на Honda. Ну, что мы все о японских тачках? Время рассказать про надежность европейских авто. Но перед этим я бы хотел сделать небольшой дисклеймер. Дело в том, что у каждого производителя есть надежные модели, но обо всех я чисто физически не смогу вам рассказать в рамках одного ролика. Поэтому в большей части я буду рассматривать немецкие машины. А если вы хотите, чтобы я рассмотрел и другие автомобили, то пишите свою любимую марку в комментариях. Итак, в наше время можно часто услышать, что немцы делают совсем ненадежные автомобили, которые разваливаются спустя год. Действительно, машины именитых брендов начали чаще ломаться, но и объяснение этому есть. В них появляется много навороченных систем и примочек, а чем больше усложнений в конструкции авто, тем чаще оно может ломаться. Взять, к примеру, двигатели современных немцев. Большинство из них турбированные, со сложной топливной системой, с большим количеством датчиков и других разных примочек. Естественно, они чаще выходят из строя, но только по мелочи. Крупного ремонта требуют только откровенно ненадежные машины. Вот взять, к примеру, BMW. Знаменитый баварский автопроизводитель. Славился своей надежностью в период с 80-х по нулевые года. Тогда выпускались такие легендарные кузова, как E30, E39 и E21. И все они были достаточно простые. В них не было турбированных моторов, сложных коробок передач и уйма электроники в салоне. Было только самое необходимое. Вот они и были надежными, потому что ломаться было нечему. В наше же время есть и такие модели, которые проезжают сотни тысяч километров без серьезного ремонта. Взять, к примеру, копейку, BMW первой серии. Это самые простые машины, в которых не нагружены двигатели, надежные коробки передач и, главное, мало наворотов. Малолитражки, так называют тачки этой категории, всегда славятся своей надежностью и низкой стоимостью. Купить новую копейку можно за 30-40 тысяч долларов, а на вторичном рынке старые, а главное живые экземпляры, которым уже по 10-15 лет, оцениваются в среднем 8-10 тысяч баксов. Но все-таки немцы более прихотливые к обслуживанию, так что стоит серьезно подходить к процессу подбора такого авто. Более дорогие автомобили этой марки не славятся своей надежностью, но, к примеру, тройка или пятерка седан в случае с дизельными двигателями могут пройти достаточно большое расстояние при должном обслуживании без серьезного вмешательства техников. Правда, и стоит дизеля намного больше. Всем же хочется с комфортом передвигаться на своем красивом авто. Новая такая тачка будет стоить 50-70 тысяч долларов, согласитесь, очень даже много. А вот на вторичке их цена уже меньше. В среднем за дизель просят от 12 до 20 тысяч долларов за 10-летний экземпляр. Но мой вам совет: не стоит покупать авто на вторичном рынке. При плохом обслуживании даже самый надежный немецкий дизель быстро сломается. Я также не мог не упомянуть, пожалуй, главного конкурента BMW – Mercedes-Benz. Эти тачки очень красивые. Правда, надежностью они тоже не блещут. Самыми долговечными считаются, как правило, самые простые варианты. Например, B-класс – небольшие хэтчбеки с простыми движками. Стоимость невысокая. За новую просят в среднем около 20-25 тысяч долларов, а на вторичке за 10-летнее авто где-то 5-10 тысяч. Надежность этих автомобилей очень высокая. Есть отдельные машины, которые проезжали почти миллионы километров без ремонта. Просто удивительно. Куда интереснее рассматривать более дорогие модели, например, C-класс. Это бизнес-седаны начального уровня. Они удобные, небольшие и достаточно практичные. Правда, надежностью могут похвастаться только отдельные силовые установки, и то при хорошем обслуживании. Стоимость таких авто невысокая. Самые дешевые модели можно найти за 30 тысяч долларов. А вот самые дорогие, например, спортивные AMG-версии, могут стоить и 80 тысяч. Проехать машины с надежными агрегатами могут и сотни тысяч километров, а вот не самые лучшие экземпляры могут сломаться достаточно быстро. E-класс обладает той же проблемой. Дизельные двигатели в большинстве своем надежные, а вот другие агрегаты не такие практичные.
Правда, именно эти авто очень комфортные. Недаром этот сегмент автомобилей называется бизнес-седанами. На вторичке брать машины старше 10 лет настоятельно не рекомендуется, особенно бензиновые версии. Новые тачки стоят в районе $50 тысяч, в то время как на вторичке цена намного ниже, примерно 10-15 тысяч. Проехать без капитального ремонта при должном обслуживании такие машины могут в районе 200-300 тысяч километров. Это были одни из самых надежных автомобилей на рынке. Спасибо за просмотр, подписывайся на канал, ставь лайк и пиши в комментариях свою любимую тачку. До встречи!